Что бы вы взяли, если бы это была поездка не на сборы, а скажем на необитаемый остров? Три вещи. Ну и мне тяжело сейчас э, ломать голову. Я бы, наверное, ограничился одним телефоном и на этом все. Ну, в первую очередь, это бутсы потому что это как бы э, главная составляющая футболиста. Э, второе, это мозги. И третье, наверное... Ну, форму, я не знаю. Нет, ну Бутсы, мозги и, наверное, настроение с мной добрать. Потому что если плохое настроение, то никакое дело не будет. Нужно как бы сюда быть. С улыбкой не получилось. Тем более мы молодые, нас так учили, как бы не получилось ничего страшного. Получится в следующий раз. Мы же как бы учимся. Хорошее настроение, и будут и бутсы, и все остальное, и будет результат. А настроение все зависит, а не бусы. Если бусы оденешь, плохое настроение, ты в ноль за это. остров взял бы здоровье, наверное. Вещи и родители. В вещи это много, а какие конкретно? Одно. Одно. Вещи. Бусы, наверное. Бусы и футбольная форма, наверное. Третья. Третья. Я даже не знаю. Средства... Э... Не знаю. даже. Одежду, может, взял бы. Не Одежда это много. Одну вещь. Одну вещь? Я даже не знаю. Может, шампунь взял бы. На, необит... на необитаемый остров. Ну, шампунь я точно брать не буду. Но так как я вратарь, даже на необитаемый остров, по-любому я брал бы с собой перчатки. Ну, какую-то интересную книгу. Ну, и, наверное, машину времени, чтобы в любой момент можно было оттуда